Привет, народ! Смотрите, какой картридж мне Витя Карасев подогнал. Тут реально 198 неповторяющихся игр. Неужели китайцы наконец-то научились их делать? Давайте посмотрим, что на нем. Первый же кадр не обнадеживает. Контра 1, 2, 3, 6, 7, 8. Конечно же, Контра 6 это похаченный Контра-Форс с измененными персонажами. А Контра 3 это обычный Контра-Форс без измененных персонажей. Идем дальше. Чип и Дейл 1, 2, 3. Да, конечно же, Чип и Дейл во Вьетнаме. Куда без них. Робокоп 1, 2, 3, 4. И Робокоп 4 это на самом деле Робокоп 3 с измененной циферкой. А что же такое Робокоп 3? Это похаченный Soul Brain. Ну и конечно же Марио 10, 12, 14. Куда без них? Приключения Марио Грузина. За 20 лет ничего не изменилось. Только игр стало больше. Правда, почему? Я не понимаю. Вот, я не кривляюсь перед камерой. Я правда не понимаю, почему китайцы не могут записать нормальные версии игр. И где все хиты, которые популярны во всем мире? Метроид, Кирби, Зельда, где они? Почему их никогда не было у нас? Что им мешает взять и скачать ром из интернета и записать его в картридж? И что, великий китайский фаервол не пускает? Ну хрен с ними. Вы, наверное, уже поняли, что я на самом деле хотел показать, что внутри этого картриджа. Эта микросхема не что иное, как флешка. То есть, да, это флеш-память на 32 мегабайта, которую можно перезаписывать по много раз. То есть, это флеш-картридж. Но сразу же возникают вопросы. Много вопросов. Не защищена ли она от записи? Насколько сложно ее перезаписывать? Нужно ли ее для этого выпаивать? Какие тут мапперы или что тут? Какие игры вообще тут пойдут? И неужели я соврал в третьей серии, пока все играют, когда сказал, что покупные коттеджи нельзя перезаписывать? Вот сегодня я вам расскажу, как я искал ответы на все эти вопросы. Приступим. Для начала рассмотрим детальнее, что же есть на этой платке. Как я уже сказал, флеш-память на 32 мегабайта. Вместо памяти под изображение стоит оперативка на 256 килобайт. Очевидно, что перед запуском игры туда загружаются все картинки. Это удешевляет картридж, но после выбора игры приходится ждать лишнюю секунду, что в общем-то совсем не страшно. Сразу внимание привлекают эти пустые площадки, и они что-то напоминают по форме. Китайцы оставили место, куда можно припаять дополнительную оперативку, что сильно увеличит совместимость с играми, и даже позволит сохраняться, если допаять батарейку. Вообще шикарно. Ну и микросхема капелька, которая очевидно является маппером. Каким же? Дамп этого картриджа давно уже сделан, и маппер частично эмулируется эмулятором от Санчеза. Почему частично? Потому что у него был только ROM, и он знал о функциональности картриджа только на его основе. Имея на руках сам картридж, я мог доработать эмулятор. Но на первом месте был вопрос, можно его перезаписать или нет. Ведь наверняка китайцы оставили какую-то лазейку, чтобы записывать картридж. Узнать ответ несложно. Ищем техническую документацию на эту микросхему. В ней описано назначение каждой ноги. Вот нога, включающая запись, а вот нога, включающая чтение. Куда же они идут? Да никуда. Нога чтения припаяна к земле, а нога записи к плюсу. А это значит, что никакой лазейки нет. Картридж навсегда заперт в режиме только для чтения. Но что если их отпаять? Аккуратно поддеваем пинцетом, нагреваем и поднимаем.
Теперь надо этими ногами как-то управлять. У моего дампера есть разъем для JTAG, можно подсоединиться к нему. Как же быть с остальными ногами? Смотрите, большинство выводов этой микросхемы идет напрямую в разъем картриджа, и с ними можно контактировать через него, опять же не выпаивая микросхему. Однако старшие разряды памяти подключены только к мапперу. Но! Нам же уже известны базовые принципы работы маппера. Можно посылать ему команды, чтобы он выводил нужные нам значения на недоступных напрямую выводах микросхемы. Таким образом, ими тоже можно управлять, не выпаивая ее. Пришлось только дописать прошивку дампера таким образом, чтобы при чтении и записи использовались контакты из JTAG разъема, а не из разъема самого картриджа. И оно заработало. Никакой защиты от записи там нет. Очень забавно получилось. Картридж думает, что с него читают данные, но через эти два проводка я подменяю операцию чтения на операцию записи. Таким образом, в него можно записать какие-то свои игры. Но для этого надо до конца разобраться, как работает этот картридж. Судя по исходникам эмулятора, маппер картриджа основан на самом популярном маппере – MMC3, но имеет еще 4 байта дополнительных регистров для выбора игр. Через запись в них определяется, по какому адресу хранится запускаемая игра и прочие параметры. В коде эмулятора учитывались только некоторые из них, и то как-то странно. Мне предстояло опытным путем узнать, за какую функцию отвечает каждый бит. В дело шел метод проб и ошибок. Я по очереди менял каждый бит, записывая их через дампер в регистры картриджа, и смотрел, какие данные будут у него на выходе, сверяя с имеющимся ромом. Значение одних бит становилось понятно сразу, другие давали очень странный результат. Ситуацию еще усугубляло то, что логики в их расположении не было никакой. Биты, схожие по функциональности, могли быть совсем не рядом, а то и в разных байтах. Я старался записывать их в Excel, но запутаться все равно было очень легко. Чтобы убедиться, что все определил правильно, я написал код, который в бесконечном цикле записывает абсолютно случайные данные в регистры, смотрит на результат и сверяет с ожидаемым. А при несовпадении издает мерзкий писк. Мне понадобилось еще несколько дней экспериментов, чтобы найти закономерность между входными и выходными данными. Много раз, когда казалось, что все тесты выполняются успешно, и я довольствовался собой, меня оглушал этот писк. Но в итоге я во всем разобрался и доработал эмулятор так, что он теперь учитывает абсолютно все. Даже какие-то совершенно странные функции, предназначение которых я так и не понял, хоть и нашел закономерность в их работе. Так что в официальных исходных кодах эмулятора FCE Ultra теперь так и написано: Don't try to understand, hello. Спасибо Санчезу. Казалось уже, что теперь собрать ROM для записи — это только дело техники, но меня ждало еще много подводных камней. Первые наброски ROM работали на эмуляторе, но на консоли я видел только серый экран. После очередной серии проб и ошибок выяснилось, что все нафиг зависает, если в течение полусекунды после включения писать что-то в регистры. И обязательно надо делать паузу в самом начале программы. Почему? Потому что китайцы. Когда игры наконец-то начали запускаться, захотелось попробовать допаять в картридж дополнительную оперативную память и посмотреть, будут ли работать игры, которые ее требуют. И да, все отлично заработало на наводильной Денди, но крайне странно глючило на оригинальном Фамикоме. Было ясно, что данные по какой-то причине бьются. Я долго пытался понять закономерность, даже написал утилиту для этого. Еще больше мистики добавляло то, что на наводильной Денди проблем нет. Все-таки проблемы явно аппаратные. В конце концов, я подпаял картриджологический анализатор, чтобы узнать, что же там происходит. А разгадка проста. Картридж по какой-то причине включает эту память в момент, когда выполняется чтение из флеш-памяти. Вот тут она активна, хотя видно, что обращение идет совсем к другим адресам. И получается конфликт. Два устройства пытаются выдавать данные одновременно, что сильно бьет по мозгам консоли. И старенький Famicom не справляется. А почему такое происходит? Да потому что китайцы. И конечно же это очень сильно опечалило меня, ведь это портило потенциал такого картриджа. Но должно же быть какое-то решение, чтобы это исправить. Если взять транзистор и два резистора, можно сделать простейшую логическую схему, которая будет выдавать логический ноль и включать микросхему памяти только при нужном сочетании сигналов, когда консоль обращается по правильным адресам.
Вот так вот исправляем ошибки китайцев. Вот теперь игры работают идеально. Никаких глюков на любой консоли. После этого дела оставалось за малым. Сделать меню для выбора игр. И, во-первых, игры должно быть крайне легко добавлять и убирать, а во-вторых, меню должно быть удобным и красивым, а не как это обычно делают китайцы. В программировании под NES я совсем не силен, а тут еще и на ассемблере писать надо. Но в итоге получилось как-то так. Программа на C# читает список игр, сортирует их по размеру и подбирает место в памяти картриджа для каждой из них. Затем генерирует ассемблерный файл, в котором содержатся значения регистров, необходимые для запуска каждой игры, а также их названия. После этого уже компилируется ассемблерный код менюшки для их выбора, а потом программа на C# уже собирает ROM, записывая каждую игру по запланированному ранее адресу. Менюшка получилась хоть и не идеальной, но вроде вполне неплохой. Плавные движения курсора и самого экрана. Строки постепенно дорисовываются по мере прокрутки, примерно так же, как это делается в играх. Я хотел еще выпендриться и сделать все названия по центру экрана, отлавливая момент, когда на экране рисуется соответствующая строка, и сдвигая экран по горизонтали, используя для этого генератор прерываний в картридже. Но все зависает, если использовать его до запуска игры. Почему? Да потому что китайцы. Когда игры записаны, можно отпаять эти провода и припаять ножки микросхемы назад. Да, неудобно делать так каждый раз при записи, но... Черт возьми, в него можно один раз записать все самые-самые любимые игры и больше никогда с этим не париться. Конечно, на нем запустятся не все игры, но посмотрите. Зельда, Метроид, Кирби, все части Марио, включая даже японскую вторую, все Чип и Дейлы, все части Double Dragon, все утиные истории, все части Контры, все Мегамены, все части Ниндзя Гайден, Черный плащ, Ghost and Goblins, Buster Master и еще сотни любимых хитов, которые я могу сам выбрать, даже хаки и русские версии. И все это на одном картридже. Да в детстве меня во дворе убили бы за него. Вот можете назвать меня сколько угодно, каким-то задротом, который занимается непонятно чем. Но это сладкое чувство победы над собой и над технологиями, оно же прекраснее ощущение от любой видеоигры. Я это сделал, я его победил. Так что можете считать, что смотрели какой-то летсплей. С вами был Кластер. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока. Ах да, если кто-то захочет такой коттедж, обращайтесь.